Недугом страшным поражен, и врач земной мне не поможет. Я буду смертью побежден, когда мой дух оружие сложит. Моя болезнь — мои грехи, и этот тяжкий ком змеиный сдавил мне душу, как тиски, своею хваткою звериной. Но очи сердца просветил мне Божий Сын на небе сущий, а прежде я Тебе служил, мой грех, всегда меня гнетущий. Весь мир в объятия маня, Ты расставляешь всюду сети, но кто послушает Тебя, с Тобою вместе вкусит смерти. И понял я, все в мире тлен, в нем счастья нет и быть не может, но лишь страстей незримый плен от века был, а ныне тоже. И в сердце царствует людском убийца, грех, любимый нами, и зная или нет о том, мы топчем правду под ногами. Но в правде той спасенье нам. В грехе и лжи погибель наша, и выбирает каждый сам и испевает эту чашу. Теперь молюсь и каюсь я, страстями к пропасти гонимый, владыка вечности незримый, спаси убогого меня. Зачем и жизнь дана такому, кто все во зло употребит, кто дару вышнему благому худую цель определит, кто будет страсти угождая, Христа заветы презирать, на милость Божию взирая, в грехе своем закосневать. Скорбей земных благое бремя подай мне, Господи, нести, и слов Твоих святое семя в моем ты сердце возрасти. Душа лишь в горести мужает, с врагом в невидимой борьбе, терпенье щит себе стяжает, живет в смирении броне.